Значит, э, прежде всего, есть буровая в районе села Еремовки. Она постоянно працювала, даже независимо, что били вертолет на поле в одном километре от нее. Значит, э, не гидроизолированы. Во-первых, эта буровая создает очень серьезное напряжение для жителей Славянска и Изюмского района. Но самое плохое, что в ходе сейчас отсутствия контроля, я вот в плане экоинспекции хочу пару слов сказать, будет. Значит, утилизация буровой жидкости происходит очень просто. Машина выезжает на проезжую часть, открывает вентиль, и таким образом утилизируется буровая жидкость. Мы сейчас не говорим о том, что шлам складируется прямо на черноземе. Просто утилизация, это я факт видел своими глазами. Это вопрос какая этой След, Следующий вопрос. Это компания Shell в связи с событиями Славянске прекратила свою деятельность, обозначила и, в частности, как она сказала, законсервировала буровую на территории Первомайского района. Это буровая, где был в том числе произведен гидроразрыв. На данном этапе на этой буровой убраны все плиты, уведены все вагончики, убрана символика компании «Шелл». Сидит один охранник и 6 резервуаров 7000 и 5000 кубов, в том числе 5000 кубов ГРП-жидкости. Значит, во-первых, эта жидкость выпаровывает. Во-вторых, медленно или быстро она идет инфильтрация в грунт, а ближайшее село ниже по склону в километре. И самое плохое, мне поступал не раз сигнал о том, что э, отходы сливаются в канализацию города Первомайска. Я лично не мог это поверить, э, но как раз ко мне приехал в гости журналист White News, это Симон Островский. И мы, подъехавшие к люку в Первомайском, увидели машину с пропуской компании Shell и водитель подтвердил, которая сливала отходы прямо в канализацию Первомайска. Да, когда я задал эти вопросы компании Shell, они сказали, что это бытовые отходы. На самом деле машина ездит два раза в неделю, объем 25 тонн, и не, нельзя себе представить, что такое количество может быть на, на бытовых отходов на двух э, полигонах, которые законсервированы. Это вопрос, который должен быть под контролем и постоянным мониторингом. Э, несколько слов, в общем-то, о таком вопиющем сейчас сказать, когда люди пользуются ситуацией войны. Э, например, в Национальный парк Святой Горы идет регулярное вырубывание заповедной зоны. Еще раз хочу сказать, регулярное вырубывание заповедной зоны но во времена режима Януковича об этом нельзя было говорить. Несколько недель назад, очередной раз, посетивши заповедную зону, мы встретили машину, которая шла на встречу, окруженная паловной деревянью. Придя на место, потому что мы обследовали по контуру заповедную зону, мы увидели человека, который рубил. Это второй раз он приехал и замечательно отреагировал на ситуацию директор национального парка, значит, это Сергей Иванович Гремащук. Он не поверил он приехал и застал эту же машину в заповедной зоне, просто она не смогла развернуться, она приехала навстречу. Оказывается, руку производил инспектор ПЗФ, сотрудник парка. Значит, следующие вопросы, которые я просто считаю, ну, выходят за рамки. Например, от поста Изюмского, значит, находится в пяти километрах региональный парк Изюмского Я там был в субботу, меня просто поразило, там нет аншлагов, что то изюм сказал, по региональный парк, там есть аншлаги от хозяйства. Там стоят кирпичные, вышки отделочные. И когда я помню, когда Изюмский лесход говорил, нам не нужен нацпарк, парк, мы справимся, нам нужен региональный парк. Я приехал за огородницкое лесничество, там стоял манипулятор, готовый отгружать деревину, там стояла машина, их вообще не волнует вопрос о том, что идет охота, а охота в этот день делалась хотя сейчас закрыта охота, она просто закрыта. Потому что мой сотрудник снимал на видео, мы снимали ролик, и от него в 800 метрах шел загон и вела стрельба нарезным оружием. Вы знаете, в пяти километрах находится полигон, где отстреливается техника, которая идет на Донбасс, восстановленная. И кто-то позволяет себе охоту. И здесь я хочу просто сказать несколько слов о все-таки о нашем лесном хозяйстве. Потому что мы сейчас будем говорить об этом ущербе. Вы просто посмотрите на эту фотографию. Вариант один. Если это санитарная рубка сутильна, а откуда зеленые порубочные остатки? Вариант два. Если это сутильное рубание, то посмотрите, уже отсутствует примыкание в лесу. Вы понимаете, леса нету. Это загородницкое лесничество. Эта фотография сделана в эту субботу идет воровство дыровины в нереальных масштабах. И я помню, когда здесь говорили о том, что в каждом бревне должен быть чип, ну давайте сюда вам бьем чип и отправим в Евросоюз. Это законная рубка, законная. И вот отсюда манипулятор собирался грузить. И, кстати, зная, что я находился в лесном массиве, они простояли всю субботу и не загружали дыровину. Это воровство на уровне государства. Это вопрос и конспекции. Следующий вопрос, значит, это национальные партии, это охрана природы и это управление. Безусловно, национальные парки в зоне АТО и в прилегающих территориях колоссально потеряли в плане своих рекреационных сборов. Но я скажу честно, это сейчас не проблема, это сейчас не вопрос. Следующий вопрос. Дворичанский национальный парк он находится в трех километрах от границы с Россией, в 25 километрах от Луганской области. Там просто проходят линии обороны. На территории, на территории парка это меловые красивые склоны, нарытые окупы, э меловая флора. Конечно, этому парку какие-то бы суммы для восстановления бы, в общем-то, не мешало. короткое резюме, потому что могу рассказывать очень долго, нужно срочно вернуть экоинспекции оперативность. Срочно. Экоинспекции нужно срочно добавить э в штат э людей, которые имеют права милиции или рейды сделать совместно с милицией. Да. Таким образом, даже сегодня бы представитель вот, спиноты европейской получил бы совершенно другую информацию и, в общем, совершенно другого качества. Следующий, последний вопрос, значит, знаете, мы идем в Евросоюз, уже почти пришли, но в Харьковской области объектов ПЗФ около 3%. Это в том числе та изюмская лука, где проводятся охоты, где нет ни одного аншлага. И вот те вопросы, которые сейчас поднимаются, расширять, вот стоит вопрос, лесники лес не отдадут. Вы знаете, что это просто преступление, потому что они лесокоррестувачи. Как они коррестуются? Сейчас мы с квадрокоптером в следующий раз я вам покажу. Вы увидите, что леса просто нет. Его просто нет. Я понял.